Ну, то, что победили, конечно же, Приятно. Турнир для нас. Спасибо организаторам за то, что организовали такой турнир в таких условиях. Проводился. Турнир, я считаю, для нас был информативный, поэтому мы преследовали задачу просмотреть много ребят. У нас было на просмотре. Я для себя сделал определенные выводы, ну и будем двигаться дальше. Такой задачи непосредственно выиграть не, б... ну, не было, но игрок, выходя на игру, должен, конечно же, держать у себя в голове только победу, и тренер так же самое. Конечно, оказавшись уже в четвертьфинале, полуфинале, в финале тем более, конечно же, раз уже вышли, оказались здесь, конечно, уже хотелось выиграть. И ребята молодцы, я думаю, что не только выиграли, но на протяжении всего матча мы контролировали игру и с преимуществом проводили эту игру, поэтому, наверное, заслуженно крупно победили. Я вижу, что есть ребята, которые подходят нам и по духу, и по игре, поэтому с некоторыми будем вести переговоры. Я не хочу пока что называть, мы переговорим с ребятами и когда уже будет какое-то понимание, тогда уже озвучим. Да, действительно так и, наверное, об этом говорят результаты матчей, но на этом этапе меня это устраивает, то есть. Поэтому, Ребята, не мы только мы показывали, показывали хорошую игру и, ну, на удивление физическая готовность на на, на хорошем уровне у вас, у, думаю, нас. Сегодня, сегодня у нас, но нам предстоят другие соперники, вами, поэтому нам что надо. Что надо еще много работать. Мы понимаем, что на фоне этих команд да мы смотримся хорошо и сильнее. Но понимаем, что для того, чтобы э, смотреться выше тех соперников, которые у нас будут впереди, нам еще надо много работать. Мы находимся здесь, в Киеве, будем работать до 14 числа. 14 числа мы улетаем в Турцию.